Электрический очаг Panoramic 25 LED FX. Потрясающий эффект пламени и муляж дров, выполненный по слепку настоящих дров. Расположенный за панорамным стеклом. Регулировка яркости пламени и дров, 5 режимов, также авторежим, разгорание и затухание в автоматическом режиме. Новый обогреватель с функцией климат-контроль спрятан в верхней части очага и обеспечивает обогрев в холодную погоду. Мерцание, которое мы наблюдаем при переключении режимов, это всего лишь передача картинки видео, то есть в реальности такого мерцания вы точно не встретите. Пламя при переключении будет затухать плавно. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.